Ну вот я закончил монтаж водопровода в такой пристроечке с печкой, с баком. Заняло мне это 2,5 часа с монтажом, с отверстием, за стенкой, там где туалет, я подключил трубу эту. Вот. Так все получилось. Да, вода горячая, она из-за того, что бак находится не так высоко, течет не так сильно, поэтому если у вас есть возможность, поднимайте бак по максимально вверх, либо опускайте смеситель. Холодная вода, нормальное давление, все держит. Это поливочный кран. Вот такая конструкция. В принципе, вы можете сами ее осилить, если решитесь сварить такой водопровод. Все, надеюсь, вам понравилось. Жмите лайки, подписывайтесь и до новых встреч. Пока.